Давно відомо всім жінкам істина. Бажаєш змін – почни з зачіски. Перефарбуйся або пострижись. Якщо вас приваблює останній варіант, дослухайтесь пораду украинского перекоря-модельєра В'ячеслава Дюденка. Він расскажет, какие короткие зачіски зараз в моде. Доброе утро! Сегодня я хочу рассказать вам о модных трендах в коротких женских стрижках. Этот обзор я хочу сделать на примере коллекции лучших парикмахеров-стилистов мира. Первый тренд у нас – это короткие стрижки в стиле 80-х. Это прямые волосы, которые характеризуются очень длинной челкой, переходящей прямо к ушам. Второй тренд у нас характеризуется тем, что снова вернулись длинные челки в коротких женских стрижках. У нас подчеркивается диагональная челка, которая выстригается или до губы, или до подбородка. В третьем тренде у нас представлена стилистика неопан. Это короткие бока и затылок и экстремально торчащие волосы верхней части головы. Хорошо применять для этого эффекта такие средства, как воск, пудра, возможно, гели. И это позволит взорвать верхние волосы в этой стрижке. Очень интересный тренд четвертый. Он представлен в стиле, как я говорю, 3D геометрия. Здесь представлены монолитные объемы геометрические. Трапеции, треугольники, может быть какие-то ромбы. Особо мне хочется отметить пятый тренд. Это стрижки в стиле рокобили. Что такое рокобили? Когда-то в 50-е годы было начало рок-н-ролла. И были стрижки, которые выполнялись с таким высоким-высоким коком над головой. Эти стрижки носили не только женщины, но и мужчины. Сейчас подобные стрижки возвращаются. Обязательное условие для них это должны быть взбиты волосы над долбом и диагональная профильная линия силуэта. Как вы убедились, модные тенденции сегодня изобилуют большим количеством предложений в коротких стрижках. За кілька хвилин новини, а потім на вас чекає сюрприз. Скоро до нашої студії завітає відомий телеведучий пристрасний чоловік і улюбленець жінок. Скоро ви дізнаєтесь, хто прийде привітати всіх жінок з міжнародним жіночим днем.